Добрый день, Виктор Вячеславович. Добрый день, Алексей. Я бы очень хотел, чтобы вы более подробно нам рассказали о личных характеристиках человека, с которым вы очень так долго работали. Я имею в виду президента Казахстана Нурсултана Абишевича Назарбаева. И прежде всего, вот, может быть, в этой нашем с вами беседе меня волнует такой вопрос. Это страхи, скажем так, президента. Дело в том, что вот сейчас, когда мы смотрим на Казахстан, то мы видим некоторую похожесть ситуации с Советским Союзом начала 50-х годов, когда в окружении, скажем так, диктатора все было напряжено, как в таком сложном политическом триллере, что ли. И все страхи, которые были до этого вовне, они все сконцентрировались внутри небольшой группы людей. И в том числе, вот нам достаточно хорошо сейчас известно о том, что никто иной, как сам диктатор, всегда больше всего боится как своего окружения, так, в общем-то, и своего народа. Вот такая у меня постановка вопросов в целом. Алексей, спасибо. По этому вопросу, я думаю, что мы с вами еще не один раз сможем поговорить. Твердо могу сказать, что Нурсултан Назарбаев, сегодняшний президент или Елбасы Республики Казахстан, это очень осторожный человек. Видимо, жизнь так заставила его. Отдельные факты биографии позволяют очень много подумать. И в дальнейшем, может, мы коснемся этих вопросов то же самое. И сделаться очень осторожным человеком. Я бы сказал, что Нурсултан Назарбаев – это гомо сапиенс, который имеет ярко выраженные два, самых, наверное, таких низменных инстинкта человека – это самосохранение и размножение. Вот у него, как ни у кого другого, эти два инстинкта ярко выражены. Самосохранение, я уже сказал, что, видимо, это все-таки идет очень издалека, из глубокого детства, когда приходилось выживать. И вот, когда по воле, так сказать, судьбы, благодаря Полторанину, он стал сначала секретарем обкома партии, затем вторым секретарем обкома партии, а затем и секретарем ЦК Компартии Казахстана. Это был неимоверный скачок по карьерной лестнице. И он всем обязан был господину Кунаеву, Динмухамеду Ахмедовичу. И он это не скрывал и всем говорил, что он всем обязан этому человеку, который просто взял его за руку и провел, минуя многие должности карьерного роста, которые любой другой человек обязан был обязательно пройти. Но секретарем ЦК должен был быть человек, который работал первым секретарем областного комитета партии, который прошел ступени руководителей отделов Центрального комитета партии, и уже после этого мог быть секретарем ЦК Компартии Казахстана. И вот по долгу своей службы, будучи мэром города Алма-Аты, мне пришлось встречаться с людьми, которые находились рядом с Кунаевым и видели, когда появился господин Назарбаев в обойме Кунаева, какой был Назарбаев в тот период времени. Как сказал мне один человек, который меня очень просил: господин мэр, я вас прошу, я остался один, который видел все унижения Назарбаева перед Кунаевым. Образно говоря, я видел, как он лизал его ботинки, Кунаева. Не приглашайте меня на встречи с Назарбаевым. Все, кто были свидетелями вот такого унизительного отношения личности Назарбаева к своему патрону, их уже нет сегодня. Остался я последний. И я прошу вас, вы меня не приглашайте. Он меня увидит, узнает, и мне придет конец. Поэтому тотальные страхи, которые сегодня обуревают господина Назарбаева, они имеют очень-очень глубокие корни. Виктор Вячеславович, а чем закончилась эта история с этим человеком, о котором вы только что сказали? Я этого человека ни разу не приглашал на встречу с Назарбаевым, хотя по долгу службы я должен был пригласить его на встречу с ветеранами, на встречу с соратниками Назарбаева, когда проходили активы города Алма-Аты с участием главы государства. Честно говоря, по-человечески мне было жалко этого человека. Не знаю на сегодняшний день, в прошлом году он еще был живой, жил в Алма-Ате.
Не знаю, сейчас он живой или не живой, у меня связь с ним потерялась. А что нам вообще известно о тех людях и еще людях, которые окружали в свое время Нурсултана Абишевича, скажем так, на раннем этапе его карьеры? Где они сейчас? Кто? Вот вам, наверное, больше об этом известно. Ну, Алексей, если посмотреть даже парламент Республики Казахстан, тот независимый 12-го созыва, депутатом которого я был, это был действительно независимый парламент, и там были депутаты со своими суждениями, со своими конкретными видением проблемы и так далее, путями разрешения этих вопросов. И Назарбаев очень боялся этого парламента. И он просто принял, так сказать, решение, и благодаря моей, в том числе, помощи, парламент этот прекратил свое существование, сложил свои полномочия. То есть люди, которые стояли во главе парламента, тот же Серик Балсын Абдильдин, сегодняшний лидер был Коммунистической партии Казахстана, который твердо был убежден и стоял на позициях, что Казахстан должен быть парламентской республикой, что шло вразрез с политикой Назарбаева, который добивался президентской власти. Мало того, президентской власти, но должна быть власть одного лидера, не должно быть рядом никого. И те люди, которые стояли рядом с ним, ну, Абдильдин, я сказал, вы знаете, где он на сегодняшний день. После этого независимый парламент возглавил господин Оспанов. Это был тоже очень своеобразный человек со своим «я», со своим твердым убеждением, мнением. И он неожиданно вдруг впал в кому и скончался в конечном итоге. Был принципиальным Байгельды, председатель Сената, который смело высказывал свои суждения. В конечном итоге он ушел в небытие. И сейчас я даже не знаю, где он находится, чем занимается. И хочется сказать несколько слов о Сыздыке Абишеве, который создал, собственно говоря, ту империю, которая позволила Назарбаеву прямо по капиталу Маркса, не знаю, читал Назарбаев капитал Маркса или не читал, но прямо по Марксу провел первую стадию накопления капитала. Это то, что было украдено у казахстанцев, то, что были созданы торговые дома господином Абишевым, который по дешевке скупал у государственных предприятий валютную продукцию, которая продавалась за рубеж и по рыночным ценам продавалась, а он скупал у них за бесценок, продавал по рыночным ценам, а разница вся оседала на счетах, многочисленных счетах, которые открывал господин Абишев на имя Назарбаева, я уверен, и на свое имя. И это позволило Назарбаеву затем сказать, что никто не знает, какие счета открывал Абишев и где эти деньги находятся, как они хранятся. Если посмотреть документ Казахгейта, там конкретно цифры приведены, что более 1 105 миллионов долларов из бюджета Республики Казахстан по отношению к прошедшему предыдущему году было выведено финансовых ресурсов вот благодаря этим преступным схемам, которые организовывал господин Абишев. И когда Абишев уже стал не нужен господину Назарбаеву, то тоже очень интересная ситуация. Абишев впал в кому. Вначале его держали в Москве, не привозили в Казахстан вообще. Я никак не мог понять, почему это происходит. И на вопросы господину Булат Джамитовичу Тимуратову я говорю, дай мне адрес в Москве. Я знал неплохо Сыздыка Жуматаевича. Я поеду хотя бы, побуду там, посмотрю. Мне так адрес его и не дали в Москве. Лишь перед самой смертью они привезли его в Алма-Ату, и он скончался, его похоронили на кладбище Кенсай в городе Алма-Аты. Люди, которые создавали условия для приватизации по семейному типу самых главных объектов в Республике Казахстан, опять же, страх Назарбаева создал условия такие, чтобы он избавился от всех этих людей. Вот вы упомянули о смерти Сыздыка Абишева. То есть вы хотите сказать, что эта смерть, она была не совсем случайной? Я хотел бы уточнить просто этот момент. Я хочу сказать, что тот же Аксакал наш сказал, что у Нурсултана Назарбаева в Турции произошла драка с Сыздыком Абишевым. И он, вы помните, как раз канал К+ показывал, что якобы Назарбаев ударил Абишева, тот ударился головой, и дальше пошла процедура лечения, и какая-то естественная вход в коматозное состояние, это искусственная кома. Я сам лично видел по телевидению,
как этот аксакал Джасарал говорил о том, что произошло в Турции на яхте, где отдыхал Нурсултан Назарбаев с Сыздыком Абишевым. И в народе все об этом говорят, что Сыздык Абишев, в принципе, умер не своей смертью, а так все это было сделано, подстроено, чтобы убрать самого главного свидетеля незаконного обогащения Назарбаева. А дальше, если, Алексей, посмотреть, люди, которые стояли в Госком имуществе, которые обеспечили приватизацию, я уже говорил об этом, ведь практически их сегодня никого не осталось. Главную роль сыграл, конечно, Калмурзаев, Царыбай. Он тоже впадает в коматозное состояние и скончался. Раханов Максутбек, который занимался продажей, Калмурзаев готовил к продаже объекты, передавал Госкомпривату. Максутбек продавал все эти объекты, его освободили от всех должностей, и сегодня я не знаю, где он находится и чем занимается. А тот, который конкретно проводил тендерные комиссии, был руководителем тендерной комиссии и обеспечивал победу того или иного претендента, Дуберман такой был человек в Госкомпривате, который за подноготную всех приватизационных процессов, он сегодня объявлен в международный розыск и является преступником, если не номер один, то номер два для Казахстана, для президента Назарбаева. То есть те люди, которые были конкретными свидетелями незаконного обогащения Назарбаева, и страх Назарбаева о том, что это все может вскрыться, и у них наверняка появляются документы об этих тендерах проведенных и процессах приватизации, то он постарался все это зачистить, дабы не было возможности кому-то обвинить Назарбаева в незаконном обогащении. Дальше, если посмотреть, Нуркадилов Заманбек, который являлся свидетелем незаконной приватизации членов семьи объектов по городу Алма-Аты. Я был первым заместителем у Нуркадилова по городу Алма-Аты и был тоже свидетелем всех этих процессов, которые происходили в городе Алма-Аты. Сарсенбаев, который стал свидетелем приватизации телевидения и средств массовой информации, он тоже ушел в мир иной даже вместе с Заманбеком Нуркадиловым. То есть страх Назарбаева не дает ему покоя, и он принимает самые решительные меры по уничтожению тех людей, которые являлись и являются свидетелями его незаконного обогащения членов его семьи. Поэтому, как видим, Алексей, много людей из-за страха Назарбаева пострадали сегодня, и я уверен, что пострадают и в будущем те люди, которые прямо или косвенно владеют секретами незаконных действий президента Назарбаева. Спасибо вам большое за интересное интервью. Я надеюсь, что эту тему мы обязательно продолжим в следующих наших с вами разговорах. Спасибо, Алексей. До свидания.